тащи. Поднимай и лес половина, когда пойдет. Короче, пока не стал, буду пассив поднимать слишком это. Нет, я балансировать не буду, из-за коронки упадет. Балансируйся, зацепится в залет, то рыбу разорвет. Еще сила. Хотел сказать сила, прям еще есть. Ну не давай, не его поднимай. Да, уходит. Да, потом перезвоню. В этот момент нужно звонить им. Твою мать.